Видеоотчет строительства дома. Начали установку камина. Нанял на это дело я мастера, который зарядил круглую сумму. По факту сделал ерунду мне. Первое, с чего началось, это он выставил камин не по центру этой стены, что меня очень расстроило. И я решил проверить остальную работу. Отодвинув немножко камин, достав трубу, я обнаружил вот такую замечательную врезку, которая была припрятана клеем люкс. Не разбираясь в каминах и дымоходах, для меня это очевидно, что так ненормально делать. Поэтому я сейчас сам это все разбираю. Буду вырезать этот кусочек, поднимать это колено и делать вставочку. Купил вот такую 250-ю трубу. У меня там получится 23 сантиметра. Мне надо будет как-то извратиться и поставить. О своих результатах расскажу в конце видео. В течение 2 часов мучений я все-таки смог вставить это колено. У меня получается, вставка была вот эта 25-я труба, 250-я и колено. И это было на 2 сантиметра длиннее вырезки. Горем пополам я вставил, правда вот здесь вот не получилось у меня раздвинуть, слишком сильно сошлось. Поэтому сверху задвинул я только на сантиметра 3, снизу ушло где-то на сантиметра 1,5. Но снизу, я думаю, не так страшно, так как это уже будет просто для конденсата, по сути. Прошелся герметиком изнутри, по стыкам, таким вот. Писано до 1500 градусов выдерживает. Вот это вот остаток трубы, который я вырезал. Сейчас займусь соединением черной трубы с дымоходом. Посмотрим, что у нас с этого получится. Подошел рабочий день к концу, и я, соответственно, тоже закончил. Даже прибрал мусор. В итоге получилась вот такая у меня конструкция. Здесь вот я подключился черной трубой. Поднял колено на 25 сантиметров вверх. Все стыки прошел герметиком уже расстойким. 1500 градусов выдерживает. Подключил шибер. Сейчас опущусь, покажу, как вышло. Вот такой шибер с электросервоприводом, который будет регулироваться мозгами. Провод был совсем дохленький, поэтому я его решил засунуть в гофру. Вот пока временно повесил сюда мозги, то вот 2 датчика пойдут на буфер. Тут датчик задымления, спален или как правильно. Это отопление, красненький. Тут, соответственно, есть выводы на 2 помпы. Плюс 1 датчик остался, который надо завести на бойлер. Котельно. Вот что-то такое в итоге вышло. Снизу потом подцепляет я подолью бетончика. Наверное, тоже положу минвату с фольгой, чтобы прикрыть этот провод, чтобы жар не отражался вниз. Здесь вот у меня получилась дрень. Я ее пока оставляю. У нас тут около 0 дома. Не будем заниматься бетонными работами. Подцеплеет я вот этим красным кирпичом, что у меня когда-то остался, заложу эту дырочку. Еще стоит у меня вопрос с этим проводом, который я провел. Как-то это все близко получилось к дымоходу, что надо будет его поднять там, где он сигналка идет. Кухня у меня уже готова под заливку, можно сказать. Сантехник молодец, он себе какое место соорудил красивое. Все аккуратненько расставил, разложил. Вот что у него в итоге вышло. Видеоотчет строительства дома, продолжение следует.